города, проблема трудная. Планета вертится, круглая, круглая. Летит планета вдаль, сквозь суматоху дней. Нелегко, нелегко полюбить на ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. Увы, еще одна задача сложная. Найдешь, а вдруг она ложная, ложная. Найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко, нелегко разобраться в ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга. Влад, помаши ручкой. Сейчас будет смена оператора. Влад, подойди, поснимай, пожалуйста. В общем, такой здесь пляж. Сейчас Влад снимает. Любовь сердечная, неповторимая, вечная, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе дней нелегко, нелегко повстречаться с ней. Звенит январская вьюга, а ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда, никогда, а потом не найдут никогда. Так, очередная смена оператора. Теперь Влад у нас по камням лезет. Классно тут, да, народ? Вообще тут здорово вот каждый день проводить время, загорать. Нас, к сожалению, сейчас впереди интенсивный труд предстоит. Жаль, что мы не сможем здесь каждый день. Вообще пляж классный, но каждый день, к сожалению, мы не можем здесь быть. Хотя сейчас ну вот, вода прозрачная абсолютно, чистая. Это не Бату-Феринги. Это мой сын, да. Вот как показать Подожди, давай заснимем это. камера-то. Ай,
А вот подойди сюда, Влад, сейчас покажу змею. Смотрите. Змея. Осторожно, близко не подходи. Видно, как она? Такая коричневая, как проволока. Дай сниму. Она что, ядовитая? Не видно. Вот вытащили из машины. В общем, это... видно, нет. Вот такая змея. Да, у нас тут Animal Planet. В общем, вот, если видите, на акустике такая. В общем. А вон сейчас в кадр попадут хорошие люди. Вот девушка в белой и вот парень. Они нам помогли вот эту змею найти. А то бы она к нам в салон попала, дай бог. В машину бы заползла. В машину бы заползла. То есть неизвестно даже, ядовитый, не ядовитый. Спасибо вам, ребят, хорошие. Термокосы. Дай бог вам здоровья. Вот, короче, и вот, ну, ребят, парочек китаец. Вообще классно. Вот, хорош. Вон. А и в общем мы отъезжаем, вообще классный пляж. Good luck! Вот смотрите, народ, какие тут красивые пляжи. Вот открываем сезон. Но вот сейчас нам, представляете, какие люди хорошие, добрые. Змея-то могла заползти в салон, а она тоненькая, как проволока. Они, главное, мало того, что ее разглядели, как-то увидели. Вот здесь вот с местного, с поселка мусульмане. Так нам помогли достать. Прям, да, вот люди прям живут на пляже. Вот. Все, мы уезжаем. Да, все, мы уезжаем. А вот мы уже выезжаем с пляжа, вот на горку. Все, до свидания, Герсак Сангул. Конечно, люди местные к нам как хорошо отнеслись, разглядели, как прибежали откуда-то не возьмись, эту змею помогли. Вот видите, а мы давно не видели змей, а вот сегодня вот прям к нам в машину, главное, залезла в новую машину, сразу змея с почином, как говорится. Вот видите, какой пляж красивый. Все, мы отсюда отъезжаем. До свидания, бай-бай, Гертак Сангул, we love you, Пенал. Сейчас там... Вот храм здесь, народ в горочку такой идет, там тоже красивый, китайский он. Ну, древний, здесь вообще все древнее. Здесь вообще вот этот горный серпантин. А еще, ну, хочу повториться, завтра вот люди приезжают, будем встречать. И тоже вот будем кататься по горному серпантину и заснимем клип красивый. Вот такие здесь на Пенанге красоты, лайк Бали. Вот, сейчас люди, кстати, к нам с Бали, с Сингапура едут. Вот, я еще немножечко пока как бы нахожусь в небольшом шоке. Вот мы отъезжаем с пляжа от этой змеи, которая сползла к нам в машину, представляете? Вот. А мы сколько лет здесь живем, к нам как бы змеи ни в машину, там, ни в мотобайк, ни в квартиру, ни в дома, где мы жили, не заползали. А сегодня вот видите, с починой. Главное, такая маленькая, как проволока. Но видите, вот люди говорят, чем меньше змея, тем больше яд. Так страшно, конечно. Вот этот как бы островочек вот сейчас виднеется. Вот, а я прям, такие мусульмане хорошие, я говорю, ребят, прям, они смеются, они не боятся ничего, они вот от змеи управляют, со мной прям шоу. И вот сейчас как-то напоследок этого клипа покажу, вот такая вот дорога, прям резкий горный серпантин, и вот там все уже, ну, плохо видно этот островок. Вот, Гертак Сангул. Вот все, мы отъезжаем. Да, это вот как местные. Вот она около джунглей, прям, да, вот. Сейчас очень хорошо к нам местные вот люди относятся. То есть вот я говорю даже, я кричала, визжала, вот храм, да, горы, с одной стороны горы, вот с другой стороны море. Мы едем, то есть вот этот островок. Вот опять мы сейчас в горку заедем и все. Я вот местный.